Часі програма наголос. Прем'єр-міністр Арсеній Ясенюк заявив: якщо коаліція розвалиться, то надалі розвивати Україну буде неможливо. Водночас політологи уже говорять про те, що парламентська коаліція тріщить по швах. Відтак, ми бачимо, Україна опинилася на порозі політичної кризи. Чи так це дізнаємося у політолога керівника центру третій сектор Андрія Золотарьова? Добро вечір. Добрий вечір. власне, пане Андрію, що ми зараз бачимо у Верховній Раді? Відбувається. Ну, собственно, я хочу прокомментировать слова Арсения Петровича о том, что ну, наш премьер скоро договорится до того, что Украина – это Яценюк. Ну, собственно, премьер, который себя называл Камикадзе, ну, делал ряд других таких заявлений, которые стали мемами в интернет-среде и так далее. То есть от него мы еще не такое услышим. Однако к делу. Собственно говоря, заговорили сегодня о, том, о близкой кончине коалиции, Действительно, кризис э, на лицо, проблемы на лицо. И, собственно, эти проблемы в коалиции были очевидны еще с момента голосования за кандидатуру генерального прокурора Шокина, э, когда э, впервые э, мы увидели то, что в коалиции есть кризис, и часть э, коалициантов отказались поддержать эту кандидатуру. Однако, э, как мне кажется, слухи о кончине коалиции являются пока преждевременными. Коалиция еще поработает. Э, Побежали трещины, собственно, коалиция сыпется, но, очевидно, склеят клеем, Свяжут бичовкой, і вот це, э свяжут бичёвкой, и вот это достаточно такое невнятное и никчемное политическое образование, именуемое коалиция, ещё какое-то время э, будет делать вид, что оно работает, что оно существует. Власне, я на початку програми тільки що заявила, що я ценю, повідомо, якщо коаліція розвалиться, то, в принципі, Україну розвивати буде неможливо. Що так, це на вашу думку? Ну, опять же, это, э, о, собственно, э, очередное заявление, которое не имеет никакого отношения к действительности, собственно, отождествлять будущее развитие Украины с политическими судьбами того же Яценюка и его политического проекта. Ведь проблема даже в другом. Потому что, по сути, на выборах у нас победила партия долгов. Потому что идеологически у политических сил, которые победили на выборах, какая у них программа? Никто не может на это дать ответ. А логика одна. Очередные заимствования, помощь Запада и так далее и тому подобное. Но картинки, куда, собственно, видение будущего, куда вести Украину коалицианта, так и не предоставили. Ну, собственно, и коалиционная программа была тому подтверждением. Поэтому, ну, собственно говоря, нельзя, нельзя неправильно було б отождствляти, будущее України з будучими Тайкаліц. Власне, уже ширяться чутки про переобрання прем'єр-міністра. Що це в принципі дасть для України чи власне, чи буде такий сценарій? ну, ось проблема в другому. Якщо, е, коли підводились ітоги проломінських виборів, коли, в теченні місяця выясняли, хто ж все-таки на них победив, Арсеній Петрович являвся, конкурентом і очевидним конкурентом действующего президента, е, то Тож сегодня Арсений Петрович в силу своей управленческой несостоятельности превратился в удобного места блюстителя премьерского кресла. И до того момента, когда президентская сторона сочтет нужным его заменить на более приемлемую кандидатуру. То ли Гройсмана, то ли Ерейска, то ли кого-нибудь еще. Поэтому, ну, как мне кажется, немедленной отставки, как и развала коалиции, ну, собственно, не будет. Это не нужно сейчас основным политическим врагом. А вот нарезать Арсения Петровича будут как палку солями там кусочек за кусочком и это мы очень скоро увидим другое дело то что арсений петрович является удобной очень удобной фигурой в плане вот как подобно тому в 90-е годы в лихие 90е в россии символом вот этой колоссальной социальной цены реформы их непопулярности в людях стал анатолий чубайс ну точно такая же чубайсизация происходит сегодня с Яценюком. это мы видим пока катастрофически упавшему рейтингу Народного фронта с 22 до 4%, я думаю, и это еще не предел. И это мы видим по упавшему рейтингу премьер-министра, по его достаточно нервным и э, часто не в попад реакциям на внешние раздражители. Ну, хотя бы вот это его гуляй то в отношении то про депутата. То есть между Народным фронтом и Да, то, собственно, и проблема в другом. И э, проблема гораздо глубже. Проблема заключается в том, что те э, договоренности в внутривластные, о разделе власти между олигархическими группами, которые состоялись после Майдана, они утратили актуальность в силу ряда причин. И тут наслаивается целый э, ворог проблем. Не, дело не только в личных отношениях Порошенко и Яценюка. В том, что у одного есть э, подозрения, у другого есть амбиции. Проблема еще э, в сложных отношениях Порошенко с олигархами. Это мы видели на конфликте Порошенко-Коломойский. И... Э, да, властную... с Ахметовым, да. И внутри олигархическая война, межолигархическая война. Вот это продолжающаяся после Майдана олигархическая реструктуризация. А... Кто? Ну, у нас, собственно, олигархи это отцы-содержатели политических партий. Они не только хозяева заводов и газет-пароходов, они еще и партии содержат. И вот это все будет э, ну, очень мощным генератором политической турбулентности. Будет трясти похлеще, чем в самолете. Однако, вот такого вот э, прямо завтра распада, мне кажется, не будет. Э, почему? Хотя бы потому, что э, парламент, избранный на досрочных выборах, обладает годичным иммунитетом от распуска. И, э, собственно говоря, если говорить о как красной черте для этого парламента, то скажем так перспективу досрочных выборов я бы отнес скорее на 2016 год. Ну, про перспективу достроковых выборов говорили у Народному фронте, но все же таки повернемся. Это демарш. До... Это, это был политический демарш, громкое заявление, за которым пока не, собственно, не, не стоят ни политические возможности, ни, скажем так, какой-то ресурсный потенциал. Ведь, ну, давно говорили, по очищению, если 82 штыка Народного фронта покинут коалицию, уже есть желающие поучаствовать в модернизации страны. Я имею депутатские ввиду депутатские группы Возрождения и Воля народа. Політичний демарш власне, і зробив минулого тижня і пан Ляшко своїми такими гучними заявами. Як ви вважаєте, от цей депутат він за своєю за патріотичністю, якогось бажання покращити життя українцям, не приховує власні інтереси і, власне, які його інтереси? Ну, сьогодні ми видим, в, в тому, що к сожалению, є такая, во времена американської революції було сказано, що патріотизм последній убежище от у нас, годяєв. К сожалению, такая патриотическая франшиза, она попадает в руки людям, которые, ну, собственно, далеки не то, что от патриотизма, а от уважения просто к уголовному и гражданскому кодексу. И, к сожалению, под вывеской патриотизма делаются отнюдь не самые благовидные дела. Ну, посмотрите скандальный законопроект о национализации торговой сети АТБ. Но ну, э, внутри то э, якобы за финансирование сепаратизма. А на самом деле за этим стоит конфликт э, э, депутата Рыбалка, который является членом э, радикальной партии. Но он не подписался под этим законопроектом. Это сделали другие э, депутаты э, э, с собственником компании АТБ. То есть, когда коммерческие вопросы решаются чем патриотическую трескотню и разговоры о борьбе с сепаратизмом. Вот уже и до этого дошло. Поэтому, собственно говоря, радикальная партия это такой политический театр одного актера. И, собственно, если это не так, пусть кто-то назовет программу радикальной партии, то есть, чего она хочет добиться. Ще одним таким проблемним питанням в коаліції це є розподіл кадрових місць. Зокрема, це і місце очільника Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Вот этот конфликт, Мы говорили о многослойности вот этого конфликта. И действительно, вопрос кадров, вопрос... Дело в том, что закономерность украинской политики, уменьшение содержимого в корыте при увеличении количества желающих к нему прильнуть ведет к ожесточению политической борьбы. И в том числе за хлебные места. Увы, в украинских реалиях министерские должности, они являются средством зарабатывания денег, средством коммерческих интересов, но не средством решения государственных задач и не средством реализации политических программ. Увы, вот это то, что э, э, ну, с полным основанием можно было отнести к режиму Януковича, ничего не изменилось в этом плане. То есть по-прежнему и, и соответственно в условиях, когда вот этот ресурс, э, который делится э, в министерских кабинетах, он э, истончается как шагреневая кожа, то э, естественно будет вестись борьба за крест, но будут от атаковаться те или иные персонали, занимающие министерские посты, поскольку ну, мы видим, в том, что ряд членов коалиции хотят большего. Ну, я имею в виду, допустим, ту же Тимошенко, которая явно не удовлетворена той роли, которая отведена, и, скажем так, ее бенефисы на ряде телеканалов, и последнее появление на телеканале Интер, которое связывает с ее извечным антагонистом Фирташем, говорит о том, что фактически сформировалась еще и теневая антипатия Правительственная коалиция, возглавляемая Тимошенко и оппозиционным блоком. Власне, а какие они кроки будут трубы. Я думаю, вот как раз они будут энергично качать премьерскую табуретку изо всех сил. И вот как раз, э, я думаю, э, ну, особенно после таких громких эфиров в студии Савика Шустера по поводу тарифов, ну, собственно, вот как бы процесс чубайсизации Арсения Петровича будет идти ударными темпами. И скоро, как говорится, разве что э, портрет премьера на сахарницу вешать можно будет, чтобы оттуда сахар не крали. Власно, еще заявляют про то, что раскол коалиции повязан с снятием недоторканности с многих депутатов, как и радикальной партии, так и оппозиционной. Как вы можете растянуть Это как раз э, тот случай, когда э, вопрос депутатской неприкосновенности используется как инструмент для принуждения депутатов к примерному политическому поведению. Э, не секрет в том, что, э, как и в ряде фракций, ну и э, помимо фронтирующих фракций, есть еще и фронта внутри фракций. То есть люди, которые которые, ну, скажем так, ведут себя обособленно. Ну, это мы видели по демаршу людей Коломойского, вышедших из бока Петра Порошенко. Есть свои такие внутренние оппозиционеры и в Народном фронте. Ну, и, собственно говоря, вот, как бы, вот этот момент э, с постановкой вопроса о лишении депутатской неприкосновенности, он как раз и призван немножечко соментировать ряды, дать понять о том, что э, ну, любая власть, э, и в том числе и депутатские мандаты, депутата Верховной Рады явление временное и приходящее и которое может быть легко потеряно а э, оказаться ну один на один э, с украинской э, правоохранительной системой какой бы она э, гнилой и неэффективной не была ну собственно это мало кому пожелаешь поэтому э, вот как бы вот это инструмент политического давления это не инструмент э, скажем э, восстановления социальной справедливости о том чтобы все были э, равны перед это момент, четко прослеживается момент вот это принуждение к, политике, к примерному политическому поведению. То, что а будто дали продолжат, если этот процесс не тянет до с депутатами? А, ну, процесс он растянется. Дело в том, что депутаты не сдадут своих так легко, но когда депутатов подвешивают на крючок, вот это момент, когда их э, зацепили на крючок. А там уже как, э, собственно, какое будет настроение и э, в зависимости от ситуации зависит. Э, дернут вот эту удочку, или э, дадут еще поплавать. Это такой своередный популизм, так? Какой Безусловно, работы, Безусловно это, это технология. Это политическая технология. Может быть, э, да, с элементами и пиар-хода, но политические технологии это не только пиар. Это и средство, скажем так, подчинения воли, э, чтобы субъект А подчинялся воле субъекта Б или наоборот. Чи можна сказати так само, що піар-хід – це є лозунг «Боротьба з корупцією»? Ну, власне, не тільки, як ну, у нас. Дело в тому, що за цей рік сформувалася нова політична міфологія. Ну, допустим, чого стоїть міф об євроінтеграції, тому що Україну з розпростертими об'яттями ждуть. Ну, власне, сьогодні якраз той день, коли Україна приймає холодний душ по поводу євроінтеграції, де дуже э, чітко, предельно ясно скажуть, що ближайші 10 років говорить о перспективе интеграции Украины не стоит и ну хотя бы потому что насколько усложнились по сравнению с, э, с там, годом или двумя годами ранее э, скажу, с тем условия получения визы украинцами можно сделать выводы э, там э, хочет ли Европа видеть украинцев в своем сообществе Вас и точно также борьба Андрей, с коррупцией да. борьба с коррупцией тоже превратилась в такой фетиш такой флаг но э, дело в том что э, Здесь тот случай, коли процес підміняє результат. Результатів, увы, нет, немає, і це вже, по моему факт найочевидніший. Угу. Я вам дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі Гамма.